Начался очень сильный дождь. У нас на маршруте была брусчатка. И по брусчатке случился очень большой завал. Упало приблизительно 70 гонщиков. Четыре гонщика травмировались, их забрали в скорую помощь. Была остановлена сначала гонка, потом э, мы общались с комиссарами, общались с тим-менеджерами по поводу того, чтобы, что, что будем делать: отменять гонку или принимать какие-то решения по тому, чтобы убрать с маршрута брукивку. Но э, мы сначала пробовали это реализовать, но дождь, как бы, домочил брукивку, и это уже не та гонка. Самое главное для гонщика безопасность, поэтому мы приняли решение, что гонка должна быть отменена. Гонщики после этого большого падения в пилотоне не хотели продолжать гонку. Они просто боялись упасть потому что это произошло у всех на глазах, поэтому мы приняли такое решение. Есть подозрение, что у Марлена Зморки перелом ключицы. Э, точно так же есть какие-то травмы и у э, Митлушенко, и у Агаркова Юры. Но они сейчас все поехали в больницу, в клинику Бориса, им делают полное обследование. И я думаю, в ближайшее время будет известно, кто какую травму получил. Так, у нас другая гонка, это гонка которая называется Race Horizon Park Classic. Она будет проходить в Соломенском районе. Эта гонка состоится, я думаю, что там будет завтра интересно. Гонщики сегодня отдохнут и завтра будут стартовать. Там брусчатки нет, но там есть очень большой спуск по, по улице Протасов -Яр. Это в дождь, если честно, тоже опасно. За спуска там очень крутой поворот. Ну, это асфальт, конечно, не брусчатка. Есть зацепы для колес. Поэтому вступление с колесами. Я думаю, что все будет там нормально.